рассуждения на тему дети. О, рубай камеру. Да не, это не могу. Ну, дети – это цветы жизни, вот, которые надо тщательно поливать и за которыми надо ухаживать, чтобы от них была большая-большая отдача, чтобы они светили ярко каждый день. Это хаотично передвигающиеся молекулы, энергичные. Иногда непонятные, иногда приносящие очень много радости. Задающие 558 миллионов вопросов в 1 секунду. Болтливые. Очень разговорчивые. Это не одно и то же. Я ездил в этот лагерь вообще ради, наверное, детей, чтобы увидеть их горящие глаза, их искреннюю улыбку. Дети это ого-го. Дети это топот. 7-й отряд куда побежал? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Побежал 8-й отряд. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вот, они молодцы. Дети это крик. 1-й отряд. Девочки. Мальчики. Маленькие, вредные, смешные, необычные существа, которые задают миллиарды вопросов, и на просьбу собраться они говорят: угу, хорошо, уходят через 5 минут. А что, надо строиться? Надо собираться? Не знали такого. А в столовой мы очень любим накрывать. Делаем это всегда очень вовремя. Наши дети в столовой очень любят дружить с поварами. Повара очень классные. Они все делают вовремя, слаженно, четко и красиво. Это одна из самых лучших баз, где самые лучшие повара все делают четко и красиво. Слава нашим поварам! А лопоухому приятно подавиться. А вечером, когда они устают, ложатся спать, засыпают, укладываются, и ты приходишь, смотришь на них и видишь, что они такие милые, такие маленькие, такие любимые нами. Вот. Это такие, ну не знаю, это наше сердце просто. Это то, без чего, наверное, мы бы не смогли бы здесь находиться вместе с вами. Бывает, в столовую подходишь, говоришь: кукуруза невкусная! Они говорят: вкусная, не верит вожатым. Как так можно? Вот. А еще дети можно показывать так. А еще можно говорить: зорница сегодня, ты только никому не говори. Мои дети сидят там, играют в что никогда, пока я отошла, и не могу переворачивать им часы. Дети нас радуют, дети нам дарят положительные эмоции, они заряжают нас энергетикой своей. Дети — это барабан, бесконечный шум. Настя, можно купить наклейку, дай мне кружку, и где можно взять планшет? Они ходят, разговаривают, кушают, они ходят в туалет, смеются, улыбаются, чего еще. Это постоянно орущие, чего-то просящие, что-то постоянно хотящие от вожатого в любое время дня и ночи. Это, я бы сказала, механизм замедленного действия с начала смены и до конца смены. И это маленькие такие существа, которые приносят людям счастье. Такие маленькие человечки, которых надо любить, потому что из них вырастают настоящие интеллигентные мужчины и красивые женщины. Это я, да, всегда говорил, не говорить. Плохих детей не бывает. Вот. Это точно я знаю. Это такие маленькие, милые создания, которые иногда очень много шалят, но все равно остаются такими же милыми, хорошими, забавными и веселыми. Что еще? Да, я люблю детей. Вот. Соленых. Дети — это маленькая жизнь. Дети — это цветы жизни. Дети — это маленькие взрослые. Дети — это частицы взрослых людей. Это маленькие-маленькие скопища толпы. Когда начинается зорница, они бегут. Бегут кто вправо, кто влево, кто прямо, хотя им сказали бежать туда-то. Нет, бесполезно. Им сказали, говоришь, надевай обувь, а они в шлепках, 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 шлепках. Это вообще невозможно просто. Когда они приходят сбрасывать ко мне музыку, смотрю на часы и все, и думаю, опять вы
пришли, а у вас отряд уже на сцене.